Ну и переходим до чемпиона. Команда Легенда, которая заняла первое место. 75 очок, 72 мячи, 3 поразки, 3 ничьи и 24 перемоги. Костя, начнем с тебя. Хороший результат. В целом, вполне заслуженный. Конечно, можно там к некоторым моментам подбираться, Но, наверное, сегодня об этом не будем. В целом, еще раз повторю, вполне заслуженно они достигли этого результата. Забили много таких голов. У них хорошая линия нападения. Играет впереди прекрасный форвард Десюк. И, наверное, вот его там вклад он достаточно весомый в чемпионство. Потому что, если посмотреть последние матчи, то этот парень забивал много решающих голов или переломных. Несколько матчей они выиграли там 1-0 или 2-1. были решающими. 22 гола. Хороший показатель. Вот. Ну и в целом, как команда, они достаточно монолитные, у них мало слабых мест, у них мобильная средняя линия, надежная э, оборона, то есть все, что нужно для чемпионского результата у них в этом сезоне было. Как они выступят в высшей лиге, не знаю, честно говоря. Наверное, усиление бы им не помешало, потому что все-таки для высшей лиги там несколько нужен другой уровень футбола конце концов, у них есть уже опыт борьбы в высшей лиге, поэтому могу надеяться, что все у них получится. Саня, что скажешь ты? Да, стоит отметить, что как для первого места у них и показатели все чемпионские, больше всего побед и меньше всего поражений, и они практически на один мяч уступили звание самой результативной команды, меньше всех пропустили, ну и соответственно больше всех очков uh -huh. команда э, демонстрировала действительно э, самый стабильный результат и э, надо отдать должное, что э, у них был не самый удачный старт э, если мы сравним с Аркадой, которая заняла третье место. Они теряли очки, они, в том числе, они проиграли очную встречу Аркадия, они потеряли очки с и, наверное, любую амбициозную команду, которая там борется, это могло выбить из колеи. Но ребята продолжали играть, ребята продолжали делать свое дело. И венцом всего этого стало то, что на летний перерыв они ушли уже на первом месте. То есть они отыграли все тот весь тот запас, который был в аркаде. И дальше в дальнейшем они, ну, если я не ошибаюсь, они 16 матчей подряд выиграли. То есть это весьма достойный результат. И, конечно, есть нюансы. И Костя сказал, и мы все знаем, что ну это такое дело. Все же случайно, первое место, там, благодаря чему-то ну, не возьмешь, не возьмешь. Поэтому надо отметить, что команда, идя на первом месте, может быть, уже в ранге, я я насколько знаю, уже будучи практически чемпионом без пяти минут, они продолжали тренироваться они, у них были тренировки, они их посещали, они готовились, и можно уже было где-то дать слабинку, играть там спустя рукава, но нет. Может быть, они, да, они проиграли там в конце, уже будучи чемпионом Абалони, но это такое, все-таки все наиболее стабильная команда, и показатели их не впечатляют, выдали хорошую серийность. Я думаю, что заслуженно. Играли они поинтереснее, то есть они могли играть в разный футбол. В отличие от команды Атлант, которая тоже играла очень сильно, достойно, но вот они немножко играли однообразно. А легенда все-таки показала, наверное, самую чемпионскую игру в этом сезоне. Ну и стоит их да, поздравить с этим результатом. Он заслуженный. Молодцы ребята. Окей, хлопцы, ну и буквально. Делька Слив, по бажанию в следующем сезоне команда, они будут э, бороздыть, скажем так, своими ногами наши футбольные поля. Успешного старта. Ну, конечно же, крепкого здоровья, травм ⁇ это залог успешной игры любого футболиста. Всех нас объединяет любовь к футболу, поэтому я хочу в следующем сезоне пожелать всем ребятам по-прежнему получать удовольствие от этой игры. Ну и помнить, что футбол это в конце концов всего лишь только игра. Окей, Саня? Безусловно, я поддержу все, что сказал Костя. Здоровье, чтобы не было травм, К сожалению, для нас это для моей команды это больная тема. Поэтому я хотел бы, чтобы те, кто получил травму, кто каким-то образом не смог по состоянию здоровья доиграть, они скорее поправлялись, возвращались, вступали в новый сезон с новыми силами, с энтузиазмом, чтобы на поле очень бы хотелось, чтобы была дружба между соперниками. То есть была, была борьба спортивная, был азарт, но всегда ребята могли пожать друг другу руки после матча, извиниться, если где-то какие-то там. Единоборство, кто-то там не успел, это это, это очень важно. Все-таки мы не, не стоит забывать, ну, где мы играем, в какой футбол. И это наши выходные, это наш досуг. Хотелось бы, чтобы мы все получали удовольствие. Всем командам я пожелаю вдохновения и играть в футбол. Okay. Ну и мы закончим на том, что мы коротенько сделали анализ 2010 года. Ми обов'язково зустрінемося з вами для того, щоб проанонсувати 2011. Поговоримо про новички, про, поговоримо про тих, хто вже зайняв якісь прозві місця, чи зможуть вони в наступному сезоні зайняти ті ж самі ніші, і чи зможуть команди зайняти, е, в, е, використати свої всі амбіції. Ну, я традиційно також побажаю вам, уже, як хлопці, здоров'я і, знову ж таки, по своїй традиції, перемог. Перемагайте не тільки у футболі, але й у житті. Хай щастить! Костя! Салют! 这样搞，这样搞。